Ну-ка, сапоги какие покажи. Ох, какая подошва красивая. Ничего себе. Привет. Привет. Вот эту петельку просунь. Этот петельку просунь. Подушки безопасности Серега делает. Подушки безопасности. Так. А это чей такой А это наш общий. мотоцикл? Ну, в основном Коля. Коля в основном катается, да? Общий. Даже я на него эти прыгаю. Понятно. Петельку просунь. Вот за эту вот. Кать, хорошо тебе кататься? Нравится? Устала, да? А что такое? Котел? Ага. Я тоже на книге был котел. Ага. 220. Сколько киловатт? Как вот этого мальчика зовут? Коля? Или это не Коля? Кто это? Как же мне его зафиксировать на багажник? Ремешками привязать? Это детская палатка, да, Серега? Нет. Это плюшка все еще. А вроде другого цвета ж был банан. Сейчас такого, да? Нет, все такие были. Протерли объектив-то. А то в тот раз был. Нормально. Ну скажи что-нибудь. Едем проверять новую машину. Нового американца, Wrangler. Сейчас подъедет. Вот не знаю какой. А вот то не она? Нет. А вот стоит. Нет, не она. Так что поедем. 2 американца и 2 россиянина. Ну я-то не поеду с вами, я так на асфальте постою. Ну, вот, значит. Вот такие американцы, значит. Никуда не могут съехать. Не могу. Таким бампера наставят, Да. то мучаются. Да нет, не мучаюсь. Нет? Посмотри, что за бампер там такой. Да. Клиренс маленький. Его практически нету. О. О. Здесь в 3 раза выше. Опа-на! А как? Да ты шире открой, конечно. Все продумано. То есть смотри, мы на точке тормозимся, а Санька выпрыгиваем отсюда. Не, реально сидушку надо скидывать. Правильно Серега говорит. Ну а как на ней сидеть вообще? Смотри, до ноги даже некуда поставить. Сидеть как сидеть? По-узбекски как? А держаться вот нормально, вообще отлично. Ноги вон туда. Только как на трассе ехать, наверное, зацепешь долго. Да для двухместной машины, ж понятно. Чик. Коляна, сейчас Коляна посмотрим.
только вот. Вентиляцию какую-то сейчас? Так, иди сюда. Давайте меня. А где конденсатор? На втором? Там у вас штурман второй. Колян, штурман. Штурман. Молодой. Реклама сапог. Ну как, не набирается? Отлично. Отлично. Вон. Сейчас поедем куда-нибудь. Вот такой вот ракурс. Ладно, тогда Колян Поехали. но... Подумай, Ром, подумай. Е-ое. Чё? Я назад поехал. Назад поехал? Ну, я так поздоровался. А, ну ладно, поехали и мы. Давай, за ними. Так, что, дети? Дети, катайтесь. Где кататься? Мне хотелось куда-нибудь засадить. Диман. Давай не свечу, глубоко придумай. Так ты сейчас разберись, у тебя там блокировки, что ты как какая муфта стоит. Вязка? Не электро? Гребет, пока не перегреет. Остыло, дальше гребет. Просто у меня электромуфта, она перегревается Папа, моментально. То есть, видели, да? Все видели, да? Как легко. вискомуфта она Вань, все-таки... поставь блокировки. Но Держись, наладится. Вискомуфта поживучая, электромуфта вообще чуть побуксовал, сразу стало. Ну, там защита стоит просто. перегрев. Ну, легкость остынет. Опять работает. давайте посмотрим. Так, вот Александр Иванович одевает браслеты. Сейчас и посмотрим, выйдет он как Врангель или нет. Без браслетов, я замечу, без браслетов. Давайте вперед, я с тобой. Да? Что вы? Мне бампер отрывается. Хотя вот резина-то какая хорошая. Но. Надо скорость. Так у вас стоит сзади блокировка, да? А, нету, ничего нету вообще? А спереди? Александр Иванович, на такие колеса не зацепите, ничего? Нет. Большие же, Если что, тут там же лифт был. Все нормально. Так вы прямо один и все? Два один. У меня больше нет. Два на каждое, да? Ну. Ну ладно, свистните как будете. Я буду снимать. Вань, сейчас Диман будет пробовать. Диман будет пробовать? Да. Димана я надо будет. Такого варианта я не ожидал. Коль, пойдем кататься? Малыш-то Давай ничего. раритет.
Я, честно говоря, думал, что как бы это все. Пойдемте тянем. А вон папа. Это я еще не сравнивал, ты представляешь? Это вариант. Нормально. И колеса тоже. Пап, тебе сын идет. Что, не едет машинка? Никак. Никак. А чё ж так? А? А чё ж так? Видимо. Сейчас попробуем, испытаем браслеты. На что они способны. Так. Сейчас вперед немножко. А у меня передние колеса прокрутились вообще. Я не видела. Может, тут это бутылек? Так он же типа по городу едет. Подумай, тебе говорю. Нет, сейчас ты это согласен. Ты поедешь? Гань, прыгать будешь? Прыгать. Почему? Надо. Вон там, Вань, вон там прыгай. Это прям фишка наша. О, подожди, Александр Иванович. О, все, нормально. Ты назад сдай маленько с разгона. Все. Сейчас, Александр Иванович. А чего он это не газанет? Нет, он Смотри, я такая же. Вот, сейчас запрашиваю. там еще нет. Чё? Почему? Слетели или что? А с какого? Он все ниже. Чё, проблемы? Почему? А моим нельзя, это не интересно. Я думаю, я там не... Ладно, прибери почку. Смотрите, сушка летит, сушка! Сушками да везушками. О, Господи, Видите? наша беда. Так, конечно, полетишь как миленькая. Подожди меня. Лиза, в следующий раз уходи. Не хочу. Давай, я отдам. Давай, сама. Интервью давай, что мы тут этим? Там Нива едет зачем-то. Давай, соберись. А? Будешь? Подожди. А, будешь давать интервью? Серег, будешь давать интервью, что мы тут тестим? Почему? Есть у нее юбочка. Да нет у меня юбки. А, это на резинке, просто штаны, то есть их нельзя внутрь ботинок заправить. А вы на чем? Лиза, Надо тогда. А это что такое стоит? Это... Кто? А, теперь там? Трагедия произошла. О, там это люди не наши приехали? Да. Куда едет? Как проедет? точно кататься не будем. Что это тебе? Там люди едут! Мама не хочет У нас пробка. Ань, плюшки. Одну хотят тащить. Я просто спущусь на второй. Ань, там люди едут. Ань, там люди едут. Ну объедем. Да где же мои объедут? Так а что тут Бирюков стоит? Чё я? Там все машины стоят. Да там все машины стоят. Поехали. Давай, Александр Иванович. Ваня, они ждут. Пойди аккуратней. Что, занято? Тут до весны останемся. Так, вот УАЗик на браслетах. Что это осталось? Лиза, дура, Что-то включилось, наверное. Зачем такие удары были?
мешками, да? Ждут люди, они хотят, чтобы ушли с дороги. А может там будут? Все. Отлично, Александр Иванович. Легко и непринужденно. Заниженную выключи. А Бирюков-то что как? Потому что, да, задние ведущие заблокированы. Не, блокировка впереди стоит, наоборот. Я потолкну. Не-не, я говорю, когда ведущие сзади оказываются, тогда она лучше, понятно, едет. Да, вижу. Лиза, будешь пугать ее, блядь? Где ты там? А вот она лежит. Будешь пугать ее, отлуплю. Она впивает ее там медведями. Вот так вот. Что такое было, не понял. Да что, конечно, там уже все размешано. Вот здесь пусть проедет. Он просто как по асфальту проехал. А? Давай в снег езжай. Рома, в снег езжай. Так, поехал. Так, вот я смотришь. Ой. С разгона, с разгона. Дети, смотрим аккуратно. Вот тебе и на тебе. Тоже по накатанному все едут хорошо. Он вообще решил даже так. Да он мог, я говорит, могу и задом, и передом, и боком сюда заехать. Наверное, меня не надо. Опа, опа, занос. Все. Не, ну боком, конечно, нет. А вперед-назад нормально, да? идет? Да, особенно по асфальту исключительно. Кстати, вообще в конце только чуть-чуть. А так не пьет, он послушку снял мягкого. Тут же нет твердого ничего. Поэтому вообще ничего такого страшного не было. Это я хотел услышать. Доченька, Что гребет, что не гребет. Ну что, два и по диагоналке гребут и все. А тут это, ну, блокировка вещевого есть, а этого классно у нет, меня? да? По диагоналке, да? Ну-ка так, что-нибудь потихонечку сейчас, давай. Вперед. Нету, ничего нет. А, сейчас будет. Давай. Все, прилип. Нет. Сзади крутится колесо одно. Одно там. По диагонали. Приехали покататься, взрослые? Дворники можно еще сделать. А что, не хилый еще лес? Там мы горку протаптываем. Приходите, там плюшки наши лежат, катайтесь. Все. С этого, с Чкаловского. Ну, полетел на посадку уже. Нет, спасибо. Испытание. Надо сказать. Антох! Ты старайся сильно не буксовать, а то отключится. На самом деле, Вань, Вранглер был. Ну, я думаю, что-то должно быть. Ну да, по-любому что-то типа. Ну, какой-нибудь, да. Вот сейчас все включилось. Все эти подъезды, нахер не нужны блокировки. Все включилось, видишь, да? И хватает. Блин. Не хватает браслетиков. Ну да, цепей бы купить. А цепей не смотрел? Мы с Серегой хотим сделать браслеты. Вон как у Александра Ивановича. Это уже... А, браслет именно? Да. Ну и ты цепи долго же одевать, ты че? Ну. 4 Они браслета там ничего не отберут? на баллон и все. Не, все, он не выйдет. Он быстро может. То есть, в любой момент можно его сюда. Сейчас, подождите, Александр Иванович, сейчас уберем, чтобы вы прям просто легко и непринужденно. Главное, чтобы он только без не ехал. Давайте. Так, ползет. С раскачечки, с разгончика давайте. А он ямку там вырвался уже. А, надо это, теперь. Так, и... Еще раз. Что-то, а, это опять ремни, да?
Один отлетел. Ого! Что он там так долго? Ой. Иван, ты куда? Остановись! Там лес! Так, вот тут вот сбилось. Вот это вот, ничего? Не по центру, а справа. Уже нигде нам не пройти, да? Сейчас пойдем, Кать. Давай. Вон он. Кать, вон он. Ну что такое? Вклинивался. Ага, ага. Вот. Лиза, что, нору копаешь? Норку делаешь, да? А? Сфотографировать просто. Кругом снег, грязи нашел, да? Немножко грязи.
оттачивать. Может там боком где-то сейчас ездит. Это на Киеву. Рома его вытащит. Ну все, сейчас Кому поедим. кофе? Да, поедем. Не, я Куда дальше поедем? Так? Чесноков, Иванович, еще ничего не ремонтировали? Где? На джипе наш. Нет, что-то делал, забыл. Что-то такое не случилось. А, кнопочка запала. Серега сломал. Да? Ну он такой. Подогрел сиденье. Я даже не знал, что они есть. А, А он лишь любит с комфортом. ох, какой. Ага. А у вас в том был подогрев? Не, Не было? а он как будто лишняя опция, мне кажется. Не горячий, Катя? Так, дети, вот вам 3 ложки между О, собой. спина мокрая вся. Оля, сейчас ложку. Какой подогрев. А, адреналин, что ли? Не знаю, что. Жир, наверное, плавится. Ну ёб твою мать, Сережа. Ну ты Леш, ты стал, подожди, нет, все равно. Именинница матерится. Короче, ложки вот. Да на хлеб намажешь, да и все его. Не надо. Папа, надень рукавички. Так, а здесь блокировки включаются или просто так? Нет. Свободно? Нету, да? Нету тут. Сейчас папа тебя О. ставит еще. Вот так вот. А если А поставить? если было, вот там. Ура! Ура! Папа, надо было как сказать, моя школа. А кто лопату вышел? Ты, Серег? Да. А что, Нормально вроде. застревал, что ли? Нет, здесь расчищал, что ровно ходить. Че, Коля, тебя покормить? А? Я Сереге говорил, баню возьми, что-то. Баню мы хотели, я думал, снег еще не лег. Сегодня мы не хотели, мы сегодня концерт надо идти. Концерт? А завтра можно, в принципе, если Емелин приезжает. Дядька из- Емельянин? Ой-ой, выехал уже. Успел, да. Смотри, что выделывает. Красавчик вообще. Выехал уже поздно. Ну, Александр Иванович. Здесь поаккуратнее. Здесь ямка глубокая. А, я хочу по этой проехать. Прямо. Не, вот здесь вот так вот. Ну я понял, но я, может, оттуда и не доеду еще. Вань, давай тебя снимем, потребаем. Далеко, наверное, не уедешь. Отсюда если пробовать. А? Ты сюда полезешь? Сюда.
Скатывайся туда, к разгону. Дальше катись. Вот. Вань, Вань, а ты подровняй, вот так поставь. Ну, на меня мордой поставь, чтобы ровно загрузить. Наоборот, туда крути. Вань, выверни туда руль. Давай, и назад, туда. О, по-моему, засадил почти. А теперь прямо сюда. Там дети сзади. Все, провалился. Провалился. Смотри, сюда. Здесь вообще. Сюда. Сюда вот тебе не надо, только сюда. Опять. Вот сюда. Ну покажи, где УАЗик. УАЗик как проскочил. А обратно как поедешь? Обратно мы через озеро поедем. Через озеро? Блин, я бензин-то забыл ходить. Покажи клини какие. Ну-ка, смотри, Димас, набрал. Эй!
Вот такие колеи. Вот один у вас прошел по целине. Я с форточка же дальше проехал, чем в рамке. Вань, тебе надо со второй. Ты с первой, да? Да ты что, надо это тут. Вот. У меня понижено, я еду по... Так у тебя родные тапки. Вот, пожалуйста, смотри. Спартака. Ой, бля. Высота взята. Иван, ну что, тропа натоптана. Еще надо пробовать. Что дальше? Ну мешается вон. Джипы стоят, мешают. Сейчас, Ромка там еще. Взята. Взята всеми, кроме Врангеля. Сейчас Врангель возьмет. Да тут пробка, все. Назад сдаст. Толкнуть надо. Как по маслу. Да он уже, конечно, по накатанному Я едет. говорю, как по маслу. Конечно, Спартак на это натоптал дорогу. Спартак дорогу натоптал. Но... А причем чувствуется, то есть либо тут вот начинает смывать, то есть салют уже там, а бывает чувствуется прям, если начинает грести, видимо, до земли только докапывает и пошел. Ты знаешь, как куда стреляют? Меня будут не кидать. Ладно. Что за перебросанный шкафы? Ванька со второй. Бегать. Бегаем. Шухер. Ой, я перед... А, машине оставил на это. Тащила. Отлично. А видишь, может почему? У него колеса широкие. Давай. Александр Иванович, вы куда? Туда или назад? Туда. А назад когда? А вон мы там выйдем и назад. Точно? Или туда, или туда прямо. Точно? Точно. А то у нас время поджимает. Ну можно вот на поле давай выйдем. Поехали.
Что-то назад идут. Че, Ром? Да? Ах, ну что тогда разворачиваться надо. Ну или задом ехать. Ай, жалко. Что делать? Ром, что случилось? На брюхе сидим. На брюхе?